Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Таро прогноз на декаду, на 10 дней. Что спешит в вашу жизнь? События будущего с 10 по 20 июня. Что будет меняться? Может быть, или это будет связано с тем, что вы измените свои взгляды. У нас время такое, метаморфоз. И, кстати, июнь– это доброе время. Может быть, даже мы чего-то не предполагали. Мы не думали, что именно так будут развиваться события. Мы можем случайно услышать какую-то новость тоже. Давайте узнаем, с чем будут связаны эти дни. По мнению карт, конечно. Я же вас хочу пригласить на свой сайт. У меня есть и статья как астрологический китайский прогноз. Какие энергии над нами будут господствовать. Но также есть и по западной астрологии прогноз на июнь. И астрологический, тенденции, прогноз до конца 2025 года. Перейдите, прочитайте. Я думаю, если вы переложите свою какую-то ситуацию вот на те энергии, пока читаете, да, которые нам нужно учитывать все же. Мы можем не верить ни в судьбу, вообще ни во что не верить. Но все-таки есть в нашей жизни нечто, что не поддается нашему описанию или пусть восприятию на первый взгляд как и невозможное возможно, но тем не менее вот эти энергии, они оказывают влияние на нас, и нам приходится это учитывать. Итак, с чем же будут связаны эти 10 дней? Это декада. Мы не задаем вопросов картам, мы позволяем рассказать нам, какие сферы жизни наиболее актуальны будут в эти 10 дней, каковы события будущего. И дальше мы дополним на колоде Таро. У нас сегодня колесо года. Эта карта говорит, колода карт говорит о том, что все циклично. И не случайные, какие-то случайности, они, скорее всего, как какая-то закономерность. Может быть, принять вам придется, правда, какую-то истину или данность, свершившуюся. Может быть, она нам и не нравится. Такое я могу вполне предположить. Мы все сейчас где-то подобные метаморфозы проходим, потому что то, что мы даже о чем не задумывались, здесь получается, ну надо же, а это на самом деле уже есть. Так вот, неожиданности первая карта. Что откроется, что прояснится? Может быть, и тайна. Или это какая сфера жизни, где вы будете у себя спрашивать, а случайны ли эти события? И третья карта – это карта вашей силы, это ваша фортуна. В чем ваша сила? В чем ваш успех, мои дорогие девы? И по сферам жизни достанем тоже 3 карты. Сфера ваших достижений, работы, бизнес, у кого-то учеба, у кого-то документы. Вторая карта – энергии, денег. И сфера любви и личной жизни. Так что ж там у вас прояснится, какие случайности не случайны. Правда, случайности не случайны. Здесь как старт в будущее. Возможности, мои дорогие. Исполнение как минимум какого-то одного желания. Но эта добрая энергия вам дает фору, как будто вперед, именно вперед, потому что это карта прогресса. Корабль вообще один из символов Меркурия, Гермеса. Мы можем пойти дальше, говорить о Гермесе Трисмегисте, если для кого-то это актуально, если вы занимаетесь духовными практиками, и именно в этом направлении, мои дорогие, вы тут для себя какие-то очень важные вопросы, как вот ответы на эти вопросы можете найти, или понимание, для чего какая-то прежняя ситуация вам была дана. Но для всех, для каждого из нас это будет означать добрые перемены. Или это когда мы должны, где-то карта подсказывает, видеть на пару шагов вперед. Зачем мы, к примеру, банально даже, да, если у вас ничто подобное в планы не входило. Но, видимо, вот эти 10 дней время задавать себе вопросы. Мне это полезно? Мне это нужно? И не все ведь с позиции меркантильности. Потому что здесь информация, правильная работа, кстати, с информацией, с тем, что мы слышим. Любая информация не случайна. Она вам дана, мои дорогие девы, чтобы вы что-то додумали. Или переиграли, передумали, рассмотрели альтернативный вариант. И с этим будет связано исполнение желаний. Поэтому будьте гибки, об этом карта. Но вообще это могут быть поездки. Или переезд ваш куда-то далеко. Или сам по себе жизненный драйв. Но в том ключе, в том формате, который вам нравится. Какой-то застой заканчивается. Если для кого это важно услышать.
Вот и идите вот этим путем перемен. Для вас открываются новые возможности. И слушайте свою интуицию. Допускайте как раз альтернативный вариант. Это будет важно. Что же еще события будущего? Ну вот я только что говорила, допускайте альтернативные варианты. Нам две двери, обратите внимание. Ситуация выбора, выводы и выбор. Здесь само пространство, мои дорогие девы, вам, правда, помогает, чтобы какой-то стопор навсегда покинул вашу жизнь. Это мы могли находиться словно вот перед этими ступенями. А теперь нам нужно понять, мы поднимемся направо или налево. Мы будем определять. Сам по себе выбор, эта карта развилка, вот она так изображена, эта колода Чаромаркети, как две двери. А дверь это как дверь в будущее, мои дорогие. У вас очень может быть важным вот этот короткий период, казалось бы, да, ну что-то может произойти. Но пусть это перемены вас самих. Когда вы можете от чего-то отказаться, это неизбежно. Мы ведь сразу направо-налево не пойдем. Явно мы не можем раздваиваться. Вот какой-то важный выбор вы делаете, и это как дорога к свету, дорога к солнцу, дорога к успеху, дорога к удаче. Шикарно, мои дорогие, события будущего. Ну, правда, добрая энергия. Может быть, и не одно желание исполнится. Что-то вас будет радовать. Это карта букет. Она нам о чем говорит? Она нам говорит, не теряй времени. И, кстати, в этой колоде карт у нас здесь как будто письмо закрепленное, специально сделал Чаромаркети, вот такую бумагу, как бы добавил. Он как будто хочет вам сказать, что у вас то, что касается, возможно, документов, или то, что касается каких-то бумажных вопросов, это дважды нужно учитывать, потому что это может свидетельствовать тоже о каком-то продолжении, либо о важном пункте в вашей жизни, который открывает или определяет, или помогает определиться вот с этим самым выбором. И времени не теряй, потому что любой букет, мы знаем, склонен к увяданию. Поэтому есть добрая энергия этих 10 дней, этой декады, когда будущее, оно реально, оно уже на пороге. И правильно увидеть свои возможности, чем-то воспользоваться, с кем-то договориться, с кем-то, может быть, и помириться. Это все для вас открывает вот эту самую дверь и одновременно помогает сделать выбор. И, кстати, вот этот выбор правильный, посмотрите, если мы немножко так про нумерологию поговорим. Ведь корабль и 3. Тройка – это всегда число будущего, завершение застоя. Четверка, 2 двойки, да, это после вот в будущем какое-то определение, база, фундамент, или как, пусть это будет точка отсчета, но это также, пусть это даже для кого-то будет означать, ну, я словно сейчас на дне нахожусь, ведь правда меня смотрят люди из разных стран, смотрят люди в разной сейчас жизненной позиции. Поверьте, даже иногда дно для нас бывает тем местом, от которого мы можем оттолкнуться. И это не просто слова. Это на самом деле играет огромную роль в нашей жизни. И пусть мы это дно, да, так вот символически чувствуем, словно, может быть, одним пальцем стопы, поверьте, этого достаточно, чтобы выплыть наружу и не утонуть. Ну так, к слову, кто тонул, тот со мной согласится. Это на самом деле работает. И вот эти добрые энергии, как сама удача, успех, пространство, вселенная, ангелы, назовите это как угодно, создают для вас, с одной стороны, 9, период перемен, точка невозврата. Да, выбор может казаться сложным, но для вас он открывает совершенно другое качество жизни. Мои дорогие девы, что же тут еще? Ну, понятно, не замечтаться, чтобы не устроить себе какой-то недостаток. По 5 это всегда недостаток, нехватка. Вы можете столкнуться, может быть, с какими-то людьми, которые делают мелкие пакости по мышам или по крысам. Ну, тут мышки достаточно приятные. Они не приносят нам такого существенного урона. Но, тем не менее, нам это не нравится, это нам мешает жить. Может быть, вы будете избавляться от того, что вам мешает жить. А вполне вероятно, кто-то будет пересматривать окружение тоже. А ведь для вас это тоже необходимо, между прочим. На что вы согласитесь, от чего вы откажетесь. Но карта говорит, бди,
как будто зри в корень. Тут будет важно не замечтаться. И это будет дважды, трижды важным, потому что добрые энергии, именно энергии пытаются войти в эти 10 дней в вашу жизнь. Так вот, мы ведь даже на каком-то воодушевлении, согласитесь, можем совершить ляпсус. А потому что мы что-то не досмотрели. Нам кажется, ну все, вот теперь я могу расслабиться. А нет, тут нельзя расслабиться. Поэтому действительно подмечайте, работайте как и с информацией, анализируйте, а это по вашей части. Вы тут как раз мастера, маги и волшебники. И значит, какие-то подводные рифы вы обязательно успеете рассмотреть. Неожиданности. Король жезлов. Может быть, и есть такой харизматичный лидер или идейный лидер-вдохновитель. Здесь сама по себе может быть информация, предложение. Но помните, я всегда говорю по этой карте, чего бы тут ни касалось. У кого-то пусть это будут оформление документов, когда вы устраиваетесь на новую работу, и вам тоже что-то предлагают. Пусть даже по личной жизни вам ваш близкий человек, вот тоже как идейный лидер, настаивает на чем-то на своем. Мера ответственности – это раз. Второе – надеяться на себя. Это обязательно, иначе мы можем где-то впасть в прокрастинацию, думая о том, что человек придет нам на помощь или придет нам на какую-то выручку. Ну, может быть, эмоционально он и придет. Или будет где-то вам сочувствовать, да, но делать за вас он ничего не будет. Исправлять какие-то ошибки, даже если этот ляпсус получается. Мои дорогие девы, он тоже не будет. Вот посмотрите, мне нравится, как в этой колоде изображен король жезлов. Я часто говорю о том, что помните, делать за вас этот персонаж не будет. И нам показан, посмотрите, вполне так довольный собой человек, все у него идет хорошо, и он никуда не спешит. Вот он сел и думает, а двое работают. Ну, буквально пашут на горизонте. Вот примите это, где-то в этой конфигурации будут находиться неожиданности. Может быть, это вы надеялись на кого-то. Вот тут данность такая открывается, что а чего ж-то я надеялся? Тут, похоже, зря. Да, какие-то идеи имеют смысл продолжить, передумать. Может быть, и есть те идеи, которые в каком-то контексте или в какой-то позиции они могут быть применены именно лично к вам. Тут ведь может быть, знаете, мои дорогие девы, такая ситуация, как информация, которая как сорока на хвосте принесла. Какой-то человек, предположим, у вас есть диалог, вы беседуете, и человек, он рассказывает вам о чем-то своем, но он говорит словно ключевую фразу, которую вы слышите, и она вам дополняет некий пазл той проблемы или того вопроса, который вы обдумываете. И теперь, о, Эврика, я теперь знаю, как. Вот теперь, как вот это ноу-хау, и если прежде вы не предполагали, или у вас была какая-то путаница, вот здесь вот правильные выборы или выводы вы уже можете делать. Поэтому будьте внимательны. Что же у вас прояснится, что откроется победа, мои дорогие, правда? Вот решение какого-то вопроса. Исполнение какого-то желания. И, кстати, эта карта не говорит, что мы расслабляемся. Вам говорят о том, что, да, ресурсный период, но твоя задача, дева, продолжить его на долгий период. Все контролировать. И это не значит жесткий контроль, а это по ситуации контроль. Может быть, где-то и придется, но так быть гибче в некоторых вопросах, в некоторых мудрее, ну а в некоторых набраться терпения, настойчивости, в первую очередь по отношению к себе. Потому что победитель знает цену победы. И если мы знаем цену нашей победе, то мы не захотим ее потерять. И значит, в некоторых делах, вопросах нельзя расслабиться. Транслировать мы будем дружелюбие, мир, готовность к диалогу, безусловно, по этой карте. Но в этот момент, как будто ваш мозг, ваша интуиция, ваш интеллект, он будет работать на максимальных оборотах, чтобы себе как и не навредить, так и продолжить свою победу. В чем ваш успех? И правда, мои дорогие, ведь эта карта, по сути дела, девятка мечей, искаженного восприятия. Это также карта инсомнии, и поэтому уделите это внимание. Вот в чем ваша сила, да? Уделите внимание
вашему режиму труда и отдыха. Уставшие люди делают ошибки. И согласитесь, когда мы просто устали, может быть, это эмоционально какой-то барн-аут, как эмоциональное выгорание, ну, как минимум, нужно выспаться хорошо, да, или нормализовать режим труда и отдыха. Вы люди сильные, вы люди очень выносливые, но ваша беда в том, что вы себя постоянно заставляете. Поверьте, я знаю, что говорю, и вам это мешает. Вам это не просто мешает, вам часто это мешает даже по здоровью. Потому что вы ставите перед собой какую-то долженствующую правду, или себе говорите, что я должен, или я должна. У вас гипертрофирована, в хорошем смысле, мера ответственности. Вы, правда, люди очень ответственные. С одной стороны, вы абсолютно уверены можете быть, что так все же так вот ведут себя. Или наоборот, вы можете полагать, что ну, люди нет, тут я ни на кого не могу понадеяться. У кого-то и такая ситуация в жизни, я все должен делать сам или сама. И это, конечно, здорово, но тогда подумайте альтернативно, что будет, если вы себя загоните. Когда-то очень давно был такой фильм «Загнанных лошадей пристреливают». Не правда ли? Извините, мои дорогие девы, но почему-то вот такая у меня идет сейчас ассоциация. Это было очень давно, и я была очень молода. Так вот, меня тогда поразило, как вообще может называться фильм. Но, пожалуй, в этой фразе лежат и вопросы, и ответы. Вы не должны себя загнать. Вот. Поэтому режим труда и отдыха – это ваше все. Это то, что вам помогает. Но и альтернативно, согласитесь, если мы даже всю ночь что-то там додумываем, анализируем. Недаром есть поговорка «утро вечера мудренее». Утром мы проснемся, мы, скорее всего, по-другому что-то переиграем. И для вас очень важно уметь отдыхать, уметь расслабляться, найти какую-то свою точку сборки. Для вас будет очень важно в эти 10 дней, как минимум, каждый день побыть в тишине, дистанцироваться от людей. Может быть, даже, я не имею ничего плохого, но даже от своих близких. Потому что тут ведь и близкие могут выступать вот в роли этого короля жезлов, как я говорила. И они могут на вас давлеть. Они вас привыкли увидеть сильными, мои дорогие. И только вы одни знаете, чего стоит эта сила. А у вас на кону новое качество жизни, правильное распределение собственных сил, собственных, может быть, эмоциональных сил, чтобы не допускать этого барн-аута. Это как залог вашего успеха и продолжения побед. В этом ваша сила. Мы ведь можем включиться в какую-то многозадачность и себя обесточить. Или полностью думая, что мы что-то контролируем, к примеру, упустим альтернативные варианты. А нам для этого уже сказали, что да, выбор придется делать. А вот этот выбор тут, скорее всего, может казаться, ну, очевидным что-то. А тем не менее, мудрость или альтернативный выбор все же он допускаем. Сфера ваших достижений, рыцарь Пентаклей. Один из самых медленных рыцарей. Здесь что-то продолжается. И всегда хочется сказать, что это карта марафонского забега. Помните, что и наша жизнь – это не спринт. Кто быстрее придет к финишу. А тут кто выдержит вот это самое нагрузку, напряжение. Все то, что я только что говорила, вот эта карта подтверждает. И это все у нас ваши достижения. Не пытайтесь все вопросы решить одним махом, чего бы ни касалось. Учеба, оформление документов, тут что-то может словно притормаживаться. Тогда примите мудро эту данность. Что-то есть, как есть, если мы говорим регламент. У нас на оформление документов очень часто положен определенный срок. И это помимо нашей воли, это так вот положено, да, или принято, мы говорим. Мы это не изменим. И значит, не стоит себя дергать по этому поводу или пустякам. Может быть и что-то более значимое, когда вам нужно распределить свою энергию тоже на длительный период. И это для вас будет означать прогресс, очень существенный прогресс, как и в ваших достижениях, так и буквально в финансах. Потому что мы наращиваем наш потенциал, как и интеллектуальный, учась чему-то новому. Ведь эта карта еще одновременно детализации и инструкции. Вот буквально детализация и инструкция. Поэтому
Рыцарь Пентаклей едет медленно, чтобы ничего не упустить. Вот такие энергии на ваши достижения. Давайте посмотрим энергии денег. У вас 2 шестерки. И 6 это всегда победа, мои дорогие девы. Это карта финансового успеха. Деньги есть, деньги будут. Но карта говорит, помни, рука дающего завтра может стать рукой просящего. В долг не даем, никому не помогаем, правильно распределяем деньги. Какой-то даже карты, это как помощь высших сил. И все то, что я говорила до этой карты, вот каждая карта, у вас такой расклад, мои дорогие девы, когда вот сказанные мною слова, словно карты, усиливают с каждой картой вдвое. Вот представьте, насколько все, о чем мы говорим, для вас важно. Начиная от отдыха, от выбора, от каких-то выводов, не упустить возможности. И вот эти 2 карты победы, это переложить что-то на будущее. Для вас будущее, оно не абстрактно, оно вполне конкретно. И начинается в моменте здесь и сейчас, именно в эти 10 дней. Вам высшие силы помогают. Часто по этой карте идет, как, знаете, если у вас патовая ситуация, значит, откроются нужные двери. Или вы найдете нужного человека, который вам поможет решить эту ситуацию, может дать деньги даже, одолжить взаймы, или дать дельный совет. Или какая-то информация может вам прийти. Здесь вам нельзя что-то пустить на самотек, потому что сами высшие силы наблюдают за вами и пытаются, правда, какой-то стопор, чтобы закончился, или какие-то разочарования, пауза, все то, что не имеет значения. И это не с места в карьер, это последовательное, поступательное одновременно ваши какие-то активные действия и продуманность. Ну, что тут скажешь? Личная жизнь. Вы знаете, это карта повешенного. Я так думаю, что для тех, кто в паре, это, ну, вряд ли просто карта будет говорить, что тут что-то кардинально меняется. Опять же, не такой большой срок. Но, может быть, и есть по части взаимодействия с вашим любимым человеком какие-то вопросы, которые вам нужно обдумать. Может быть, и человек, кстати, вот такая ситуация может быть, что ваш любимый человек, супруг или просто ваш партнер, вы вместе проживаете или общаетесь, вы что-то хотите осуществить, а он уперся, хочется сказать, рогом, и вам противоречит. Вот правда, такая вот конфигурация может быть с учетом вот этих 2 карт. И мы не должны никого воспитывать. Ну и сами мы себя из-за этих доказательств не должны словно обесточить. Или согласиться. Нет, тут надо не соглашаться, а какой-то умный, хитрый, манипуляционный маневр сделать. По сути дела, ведь для чего человек себя перевернул по этому аркану? Чтобы увидеть в новом ракурсе проблему. Подойти с какой-то другой точки зрения. Или продумать, на какой стриженной козе нужно подъехать, чтобы договориться с этим харизматичным лидером, мои дорогие девы. Ну, вот что-то подобное. Я надеюсь, вы меня правильно понимаете. Ну, для вас это имеет какое-то принципиально важное значение, как и по личной жизни. Но, может быть, и это где-то, ведь личная жизнь не только про любовь. Есть тот вопрос, который вам не дает покоя. И думать не только в рабочие часы приходится, а еще и дома додумывать. Вот нам ведь об этом говорят. Значит, тут альтернативное какое-то решение. Возможности, вам высшие силы опять же помогают. Тут нужно обязательно отдыхать. Вы должны быть ресурсны по максимуму для самого себя или самой себя. Потому что, я сказала, уставшие люди делают ошибки. Вам еще что-то нужно увидеть, рассмотреть. Или словно поймать на ухо какую-то новость, информацию и переложить для себя со знаком плюс. Поэтому будьте внимательны. Может быть, есть у кого-то и застой по взаимоотношениям, и вы хотите определиться, то тогда путем правильного диалога или какого-то хитрого диалога, мудрого диалога, как угодно называйте, вы можете тоже нейтрализовать ситуацию. Все в ваших руках. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые девы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.